Заканчивалась весна. Стрелки часов двигались к 8:30. Как низколетящие самолеты садилось солнце. Редкие мосты укрывали загнанные в трубы реки. Возрастала влажность, испарялся пот. В городе, который больше напоминал сифилитика, таял асфальт от жары. Срывались акробаты. Струнами тянулись провода. По маршрутам ходили пустые троллейбусы, все верхние пуговицы были расстегнуты. Выгорали вещи. В магазинах как никогда хорошо продавалась вода. Духота стояла в арках и переулках. Как говорил великий писатель, земля выпрашивала дождя. Появлялся первый загар, и старожилы даже перед камерой не могли вспомнить таких погод. Франциск остановился, утер лоб, двумя пальцами ухватил маятник метронома и прислушался. В ванной комнате исправно работала стиральная машина, в кухне, как всегда, фонила радиоточка. Давали балет о станках. Флейты с радостью уступали мелодию кларнету, как ливень землю бил барабан. Играли уверенно и пафосно. Впрочем, как и подобает оркестру гостелерадио. Без надрыва и скидок на слабый состав. Поставив виолончель на ребро, Франциск подошел к окну. Метроном вновь заработал. За стеной бабушка болтала по телефону. 2 час. Во дворе рубились в футбол. «Темнеет», — подумал Циск. «Если поделились ровно, меня уже не возьмут». Не расходились будто бы специально. Франциск постоянно слышал один и тот же призыв. «Назад! Назад!» Судя по всему, одна из команд испытывала проблемы в обороне. Кто-то все время проваливался, кто-то обрезал. «Скорее всего, — думал Франциск, — Вара и Пашка проигрывают». Пытаясь разглядеть играющих, Циск думал о том, что только он мог повторить чудо, которое 3 днями ранее сотворили красные дьяволы. Как старик тяжело дышал магнитофон. Пленка наматывала звук. Циск нажал на черный квадрат. Аппарат заглох. Теперь оставалось всего ничего: перемотать ленту, включить фонограмму и незаметно выйти в коридор. Проверенный фокус. Циск пользовался им десятки раз. Магнитофон исполнял, бабушка верила. Все шло по плану. Франциск сидел у входной двери, ключи были найдены, шнурки завязаны, как вдруг предательски громко хрустнуло колено. Остановился веер. На мгновение повисла тишина. Бабушка извинилась перед собеседницей и обратилась к внуку. «Ты куда-то уходишь?» «Я, по-моему, ничего не просила». Франциск не ответил, но бабушка не ждала ответа. «Тебе должно быть совестно обманывать близких. Ты что, записал себя на магнитофон? Похвально. Во-первых, ты наконец доиграл этот этюд до конца, чем автор мог бы гордиться, и во-вторых, теперь ты сможешь услышать фальшь. Это очень полезно, мой дорогой». «Ба, ну почему я не могу пойти?» «Потому что». «Ба, ну хватит причитать, там уже все заканчивают, стемнеет через полчаса. Я хоть в квадрат поиграю». «Хочешь стать уличным музыкантом? Удачи. Из-за дворового футбола уличными музыкантами не становятся. А вот от музыки с ума сходят». «Так я пойду?» «Нет. У тебя через несколько дней экзамен. Ты и так на грани отчисления. Он все равно после педсовета. После педсовета не отчислят. К тому же вдруг я блесну. Я в этом очень сомневаюсь. Марш в комнату». «Ба, ну такая погода». «Погода и вправду прекрасная, не дать не взять. И с каждым днем, мой дорогой, оно будет становиться все лучше. Сдашь экзамены, насладишься. А если со мной что-нибудь случится? Вдруг это вообще мой последний шанс погулять?» «Мне казалось, ты повзрослел, нет?» «Я смело полагать, что этот аргумент надоел даже тебе. Возвращайся, пожалуйста, к себе и не волнуйся.
Дома с тобой ничего не случится. Помнишь, как великий поэт написал: «Не выходи из комнаты, не совершай ошибку». Он, кстати, был тунеядцем. Это даже государство признало. С каких пор ты веришь государству? Марш к себе. Франциск цокнул, отшвырнул кроссовки и вернулся в комнату, хлопнул дверью и завалился на кровать. Его переполняли юношеская злость и обида. Старая ведьма опять завела свою шарманку. Образование, будущее, коровам хвосты крутить. Что она вообще может знать о моем будущем? Что вообще кто-нибудь может знать о будущем, если 2 недели назад парень из параллели умер прямо во время урока? Остановилось сердце. Какой смысл во всех этих занятиях? Какой смысл во всех этих двуголосых диктантах и цепочках трезвучий? Кому нужны эти экзамены по специальности и фортепиано? Кому сдался этот долбанный оркестр раза в неделю, если можно просто так, за 5 минут до перемены отдать концы? «Ты лежа собираешься играть?» — приоткрыв дверь, спросила бабушка. «Сейчас все равно начнет стучать соседка». «Иди уже, только береги руки». Судный день случался каждый год. Так повелось. В последних числах мая в присутствии обессиленных и зареванных родителей сияющий толстый директор объявлял фамилии тех, с кем больше не по пути. Машеров, Калиновский, Костюшка отчислены. 7Б вопрос закрыт. Переходим к следующему. Каждый год в конце весны педагогический совет приходил к одной и той же священной мысли. Ковчегу знаний всех не утащить, товарищи. Отстающим за борт. Отстающим до мирознаний не догрести. Утопающим предлагается барахтаться в других местах. Закончив лингвистические изыскания, директор лицея, которого за огромный живот прозвали Бугром, подытоживал: «Уважаемые родители, мы, к счастью или к сожалению, второгодничество не исповедуем. Я это вам всем и всегда прямо говорил. Людмила Николаевна, прикройте дверь, там дети опять лезут». Виновников торжества в читальный зал не пускали. На всех не хватило бы места, не всем хватило бы слов. Чтобы напуганные лицеисты не толпились возле дверей, директор придумал простой и, как ему казалось, чрезвычайно изобретательный ход. Каждый год в день педагогического совета в школу приглашали гостя. Как пить дать ветерана. Обязательно в орденах, желательно с тростью. На сцену актового зала выносили стол, вазу и 3 гвоздики. Живые или искусственные, как получалось. Затем на сцену поднимался сам ветеран. Лицеисты аплодировали и комментировали. «Смотри, песок на ступеньках остался. Сейчас начнет басни задвигать. Отставной козы-барабанщик». Рядом с ветераном садилась завуч по воспитательной работе. «Вибачайте, коли ласка, бегла враз увесь будинок». Ветеран, понимающий, кивал, кашлял, поправлял трофейный галстук и начинал очень тихий, идеологически выверенный рассказ о войне. Несмотря на то, что история доблести и чести быстро усыпляли лицеистов, новых развлечений директор не искал. Он относился к той категории тренеров, которые в течение всей карьеры использовали лишь одну расстановку. Зачем выдумывать что-то новое? Кому нужны другие кандидаты? А давайте пригласим этого. Ну, как его? Ну, который в прошлом году приходил. Как результат, многие лицеисты небезосновательно полагали, что партизан в стране вообще один. Этот партизан только и делал, что целыми днями бродил из школы в школу и пудрил детям мозги. Когда вечер подходил к концу, завуч поднимал глаза к портрету первого президента молодой республики и с удовольствием подытоживала. Ну что, дети, раньше, слава богу, был отец всех народов, теперь, слава богу, будет батька. Так что война нам не грозит, не переживайте. Сказав эти архиважные и нужные слова, завуч вскакивала и убегала в сторону читального зала. Ветеран смущенно улыбался
и уходил.